Смотри, вообще на сегодняшний день в проект Бухло Парк вложено почти уже миллиард рублей. Самое дорогостоящее, что можно было придумать здесь, но для комфорта жителей, это центральная канализация, центральное водоснабжение и водоотведение. Обычно как? В отелях ставят септики, скважины. Да. Мы пошли более сложным путем. Долго мы это принимали решение, но решили сделать все-таки. Сколько стоило сразу? Ну, Примерно. где-то 200 000 мы отдали только на это. Жесть. Под землей во всем поселке на 20 гектарах находятся трассы, коммуникации. Там стоят очистные сооружения огромные.